Всем привет! И сегодня на нашем канале мы обозреваем песню Цоя группы Кино «Стук». Сейчас я сыграю первую часть, а потом разберем ее с вами вместе. Первая часть играется так. И дальше идет переход на вторую часть. Как играется первая часть? Аккорд ЕМ играем вниз, приглушка, вниз, вверх, вниз, приглушка. Дальше переставляем на аккорд G, играем вниз, вверх, вниз, приглушка. Ставим аккорд D, играем вниз, вверх, вниз. Ставим мизинец на третий лад первой струны, играем вниз. И на этом первая часть кончается. Как выглядит сама бучалка? Значит, ставим аккорд АМ и играем вниз, приглушка, вниз, вверх, вниз, приглушка. Ставим аккорд фа диез мажор и играем вниз, вверх, вниз, приглушка. Дальше убираем все пальцы, кроме барре. Остается палец на барре второго лада. Играем вниз, вверх, вниз. Отпускаем палец, чтобы струны приглушились. Вниз, вниз. И идем на третью часть. Тут главное, когда вы ставите одно барре, вместо приглушки отпускать палец на струнах. Чтобы это звучало так. Как играется первая и вторая часть вместе. И идет переход на третью. Значит, третью мы играем точно так же до аккорда D. Играем. Опять же ставим палец на третий лад первой струны. И уже дальше играем бой на аккорде АМ и всех остальных голов. Играется он вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз. Вот такой бой. Играем на всех остальных аккордах уже во всей песне и в остальном вступлении. Значит, аккорд АМ играем два раза таким боем. Потом переставляем опять на фа диез мажор и играем сам фа диез. Оставляем только барре. Играем два раза. И переходим уже на четвертую часть самого выступления. Играем все тем же галопом, аккорды сначала ЕМ. Аккорды из четвертой части у вас высветятся в левом верхнем углу экрана, поэтому смотрите и играйте. И все вместе у нас получается так. Итак, ребята, мы сыграли всю эту песню «Стук». Обучайтесь, и у вас в дальнейшем все получится. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока!